Привет всем! В этом видео я хочу поделиться с вами основными этапами работы по созданию этого фальшкамина. Материалом корпуса служит гипсокартон. Каждая его деталь выполнена отдельным элементом. В этом мне помогла технология фрезеровки гипсокартона. С помощью фрезера и специальной V-образной фрезы получаем углы у изделия 90 градусов. Изготовив все детали, приступаем к инсталляции наших объектов в единый ансамбль. Для склейки применяем монтажную пену. Технология фрезеровки позволяет нам обойтись без возведения металлического каркаса. Раз нет каркаса, нет необходимости в саморезах, а также в монтаже малярных уголков. После сборки и шпаклевания приступаем к процессу декорирования. Для этих целей я использовал венецианскую штукатурку на акриловой основе. Техника нанесения под мрамор. Для придания реалистичности рисунку я заколеровал штукатурку в 4 цвета. Первый фоновый слой я сделал темно-синим. В последующих слоях, когда задается рисунок, использовал черные и белые цвета и немного добавил коричневого. Затем идет процесс вышкуривания для придания гладкости поверхности и проявления более нижних слоев штукатурки. Далее обеспыливаем наш камин и приступаем к рисованию прожилок, чтобы подчеркнуть фактуру и придать ей еще большей реалистичности. Но главное не переусердствовать с их количеством. Все должно быть в меру и гармонично. Завершающим этапом наносим воск и полируем его. Ставим заранее купленный электроочаг. Приятно в зимние вечера проводить время в кругу семьи у своего очага. Спасибо всем за внимание и до новых встреч.